И ни одного участка не дали. И ни комнаты не дали. Ничего дети, не дали. Там мне не положено, ничего мне не положено. Вы приходили, как и все смотрели, ничего. ничего не было

<клес> Земельну ділянки власність Лавлюк» імені Олександрів Неплощі 0131 гада будівництва та обслуговування житлового будинку господарських та споруд. написав заяву, Прошу вас затвердити проєкт заменить через звернення земельної ділянки власність Громадянці України Слаблюк, Генії Олександр Площу 0.

да, мы можем. Куда мы демонизировали? Я молчала. Я не молчала. Я не молчала. Рекомендация специальной комиссии не обходится при работе проекта Топалова, потому что проект, предоставленный к этому заявлению, не имеет повидая заявки. Предположительно до того, как купить продажу жилого но это уже Топалова, а не Слобли. И проект должен сделать Топалов на себя. А есть проект на Слоблика? А проект есть на Слобли.

СА я я не маю. маю. Значит, надійшла сьогодні заява, прошу зняти з порядку денного розгляд моєї заяви. Але прочитайте. Від кого? І не прошу. Чуботар, її зняти, Хай буде. Є заява Прошу зняти з порядку денного розгляд моєї заяви. Подажі, а хто написав? Чоботар СА, я не знаю. хто знаю, коли <говорит> Дайте мне ее участок. Не разглядай. Дайте мне его участок. Красота. Про про а, ну, прочитай про что, а что, а она что у нас сказала, Все, ее и При чем заявы? Прочитай, что там написано. Ну, она сняла порядку демона. документи ще неправильно ті що зробили, розробляється сільська рада, хай наведе порядок в тому місту в ґрунтуванні, яке зробили для людей. Там буде 10 ділянок за межею. Що, другий раз було 10 чилів, там На розлаштування дитячого майданчика хочуть у парку в саду. Это де, е, між добірами. Так, між добірами,

Майданчик таких там оплачивает. А з этой стороны можна на дорогу. Ну, вони врождю заборони. Ти гонять дорогу, не гонять, гонять і тут майданчик. Ви ж то, робити, майданчик. Це наслідок ваш. Я прошу слово. я вам скажу. Тут буквально скільки метрів поїдуть.

<зеян> Дома, да, Там, Стрелок. Водорожный. Стрелок. Стрелок. Водорожный. Водорожный. А, я да. прошу слово. Да. А, давайте, да. давайте еще раз толком. Да. Давайте, да. давайте да. Сосредоточьтесь. уже сосредоточьтесь и уже тут совсем учу. два за основу

Тихо, врізані слоява надішать глави правні управління Ванішвілі прадністровства. Давай закончимо просить вас надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних янти загальної площі но п'ятнадцять на довгострокову оренду сроком на 49 років для розміщення. Обслуговування пасіки з відповідним остаткуванням та спорудами, зокрема в підставах під платформи приміщення для зберігання мітаря, стільникового сходовища, замовника, навантажуваного, розвантажуваного майданчика, огорожі, селінава ради та попробулку в Дністровському, 11А, Діопарського району Одеської області. Там где пасика стояла, там где спокон веку стояла пасика. Пасика стояла в детстве. Я вас ничего не питаю. Пасика стояла в детстве. Нам будет близко никогда пасека не стояла. Просто вот им вдвоем захотел, чтобы там основу. Нет. Я хочу сказать, что у них есть право властности. Ай, добровольная... не знаю, ну то еще. Та еще? Ванишвили. Там, где она стояла раньше. Нормальное рассуждение.

Ну, утре мы там сходим. Раз. Два, три, пять, шесть, семь, восемь. Девять утре мы Против Один утре мы не занимаемся. Запретняли целом.

У меня были. уже, да, Света, я уже там. Да, да шо, шо, Рожде, там, заяви, э, АА, ну, что ж, я там заявлю Асмодеско АА, степная 18. Прошу выделить заведенную банку. Ну, где ну, написано АА? Ну, АА, а, я же скажу, АА. Ну, все, а, ты я... Прошу выделить земельную делянку площадью 2 гектара для выдания личного подсобного хозяйства. Заявление прошу вынести в порядок ДНР на 36-ю сессию. Прошу дать ответ депутатов земельной комиссии, почему было отказано в отделении земельного участка под застройку. Заявление подано 3 октября 2012 года. Да, ну, в одном заявлении два заявления. А при чем земельная комиссия? Подождите, да, потому, что давайте что вы можно, можно я скажу? Да, про 2 гектара. Уважаемый товарищи. Мы здесь очень многого не знаем. Понимаете? Вот мы здесь споримся туда-сюда. Может, этого человека уже на тут ходит, ходит вы на эту тут сессию. Выписали, там да, хоть да, хоть да, у кого да, какие-то личные да, амбиции, да. может, она где-то палку пуляет, может, это мы. Вы понимаете, здесь у нас только скрытых вопросов. Вот стоит товарищ. Вот. Поворачивай сюда камеру, поворачивай. Вот стоит товарищ. Я вы мне указываете, что Значит, смотрите, какая ситуация. Значит, вы знаете, что за первой посадкой, за этим самым, значит, было 9,8 гектаров земли. Там держали люди огород. Неделька, да, неделька а да, там, а да, потом, потом будете говорить. Да. Неделька там, Алла Николаевна, да. все, ну, туда-сюда, и потом люди, значит, от этой земли отказались. Потом, Нет, не эти... надо... Послушайте, Значит, что получается? Потом, когда вот эта неделька, это недель, как -то потом... Э, ну, с этой со школьной там люди взяли, они ее обрабатывали, там кукуруза получилось. Предложили мне, вы же тут, давайте, говорит, я пришел до Дима, Дима говорит, ну если не могут, берите вы, как это, это как типа огород и все.

когда мы начали спрашивать, вот. когда мы ты начали спрашивать? вот. спрашивать, да. вот все правильно. Да. Да. Вот прочитайте, под одно фамилию. Когда я спрашиваю, кто? кто вас туда привел? А ты Ришня? само, что тебе не дал? Кто вас туда привел? Есть. Вот что вот Нет, Ришня должно быть. А мы здесь говорим. А вы тут его не обсуждали. А здесь, а здесь. Он не проходил через сеть? Нет, нет, не проходил. А как же ну, эволюции, земля, да, Дело я это это за межами, ребята. Это за межами. Скажите, не купить, а не а не это за за район. Ну так район, ну наша земля. Все равно они должны были согласовать с нашим сельским советом. А они отдали фамилии? без согласования. А вы? Юрий говорите, что Сергей Юрьевич, говорите, что вот вы честный, да вы вы, честный, да, вы, честный, вы все, вы все, вы да, везде, везде по закону, честный. вы все сгибаете гидно закону да, Украины, вы, убей, подсенок, ащица, вы мы чу, бой, вы не знаем всех, кто вы. Вовы вовы в вы вы идете к власти, чтобы нас обдирать, обманывать, понимаете? Вы лете с власти. Вы хотите по второму кругу, вы обманули всех людей, пособирали деньги. Взяли участки, участки, вот эти, которые без ваши. Кстати, с вашей подачей, с вашей подачей. Люди остались, люди остались я не знаю, я его сюда не приводил. Каждый, каждый день люди приходят и, и спрашивают. Или ты Сережа. Вот, так да. там куча случаев. Ну я же говорю, подивитесь, что там А было. вы никому не дали бумагу официально. Поэтому вы говорите, идите в суд. Чем он пойдет гайдуч, Когда я свидетель, когда он деньги вам давал? Чем мы докажем? Мы пошли, а я, говорят, ребята, у вас есть какая-то бумажка? Нет, и все, будьте здоровы. Но у меня так да, и она. Да, так и вторая и третья. Мы больше полчила по дороге людей. Вы, вы строили дом тогда, когда вы ободрали людей, были у вас деньги. Сегодня вы уже не работаете, потому что у вас нет лицензии. Поэтому поэтому, поэтому вы это садитесь в прокуратуру, если у вас нечем доказать. А у меня чек есть. Всего печатка мокрость.